Пока наш большой гость дает интервью, мы сказали 2 минуты на интервью, не больше. Канал Культура, но окей, 2 минуты, не больше. И сейчас я прошу вас 2 секунды, и здесь в этом зале появится наш большой друг, гость, человек, который сделал в Сибири то, что не мог сделать до этого никто другой. C'est pour le livre. On est content parce que l'année dernière ça n'avait pas pu se faire. Il y a 2 ans, c'est pour ça que je suis Oui, c'est ça. c'est un de nos meilleurs restaurants. Ah oui, c'est sympa, on avait dit que c'était dans le restaurant de Belgique. Je l'avais contacté pour vous aussi. Et puis, il est fantastique. Oui, c'est les congés en Sinon, on aurait eu droit à un dîner à l'ambassade de Belgique. Et là, tout le monde est parti. C'est avec là, de ce point de vue-là. Есть еще кое-что, что достойно вашего внимания, друзья. Как вы знаете, мы сейчас все находимся на территории Российской государственной библиотеки для молодежи. Это федеральная библиотека, самая крутая молодежная библиотека страны, самая главная. И благодаря нашему комикс-центру, который есть в этой библиотеке, сейчас по всей стране, в разных местах, вот недавно были в Красноярске, да, еще были где-то, я уже сбиваюсь со счету, постоянно появляются какие-то центры, какие-то библиотеки комиксов и что-то еще. Но это все мелочи жизни, это не важно. Важно то, что если вы зайдете в нашу библиотеку, в залах комикс-центра, мы сделали 2 большие экспозиции. Одна посвящена конкретно Сибири. И на этой экспозиции представлены фрагменты из работы, какие-то наброски, что-то еще, что вам, конечно, будет интересно. А в большом зале комикс-центра там расположилась выставка одного, я уверен, малоизвестного вам комикса Бенуа Сакаля. Это не Конардо, уверяю вас. Хотя, конечно, если мы повесили бы Конардо, я был бы очень признателен и Бенуа Сакалю. И давайте поприветствуем Элен Мила. Элен Мила, руководитель департамента книги посольства Франции в России. Благодаря ее усилиям в нашей стране были удивительные встречи. В прошлом году, вы все помните, у нас была Московская комиксная осень, в рамках которой у нас побывали просто звезды, мировые величины комикса. Это были, я буду путаться, потому что за те годы, что Элен работает в Москве, было много и других художников. У нас был, что для меня очень важно, у нас был Паскаль Рабате, у нас был Жебра, чья книга скоро выйдет на русском языке, у нас был Птилюк, у нас кого только не было. И вот теперь, сегодня, буквально через 5 секунд, вы видите, я тяну время как могу, да? У нас здесь появится Бенуа Сакаль собственной персоной. Канал Культура очень рад, конечно же, что они первыми добрались до тела. Кстати, это не шутка. Если вы поедете на фестиваль комиксов в Ангулем, это крупнейший европейский фестиваль комиксов рисованных историй, комиксы там в загончике, и манга тоже. Так вот, если вы приедете туда, то к Бенуа Сакалю вы попасть не сможете. Вам нужно будет становиться в очередь очень рано утром, класть туда свои вещи, очередь на рисуночке, а потом становиться в очередь для покупки книги. Это удивительная ситуация, для меня это был большим шоком, и когда мы однажды после одного из дней фестиваля решили встретиться с Жебра случайно на улице, мы его увидели, подошли к нему и сказали: «О, боже!» Он сказал: «Здрасте», но по-французски. И тут же неизвестно откуда появились 2 человека в черном, они были очень строгие, они хотели нас схватить, но мы уже были в объятиях Жебра. Я понимаю, если мы были бы не теми, кто мы есть, нас бы отлупили бы. Так что сегодня у нас такая уникальная возможность. И что касается рисунков, которые, возможно, может быть, даст Бенуа Сакаль, мы будем их организовывать не здесь. Мы будем их организовывать
там, где сейчас русская выставка. Вы видели, там есть 2 стола, за одним из них сядет Бенуа, если у него будет возможность. А теперь, вот я не знаю, что я сейчас сделаю с каналом «Культура». Могу помочь. Грим. Нет, Грим, я боюсь, что после тебя канал «Культура» перестанет существовать. Il a présenté un matériel pour les il y avait des pionniers qui fallait faire des techniques pour pouvoir avoir un service de Benoît, qu'il avait été frappé et choqué, et que quand il est allé en Ukraine, il a sorti du Gilbert, qui était venu ici, donc pour lui dire il y avait deux hommes noirs qui étaient venus tout de suite. Вот здесь, Это невероятно! Но это совершенно нормально. Когда мэтр приходит на встречу с вами и не может найти себе место, потому что вы заняли его, все. Итак, друзья, Бенуа Сакаль, встречаем! Может быть, Сейчас вот заберем. Да, я думаю, начнем с того, что еще раз, наверное, поблагодарить также французское посольство и французский институт в Москве, благодаря которому стал возможен визит Бенуа Сакаля в Москву. Вот. И вот лично Елена Мела, которая много сделала для этого визита, поэтому тоже давайте поблагодарим наших французских друзей. Je vous remercie de votre accueil chaleureux. Спасибо за этот теплый прием. Et voilà, alors je suppose que vous attendez que je vous parle de mon métier en général et de mes bandes dessinées en particulier. Donc pour vous situer un petit peu, je suis d'origine belge. Я думаю, что вы ждете от меня, что я вам расскажу что-нибудь про свою профессию, про то, чем я занимаюсь, но сегодня мы, наверное, больше будем говорить про комиксы. А для начала, наверное, чтобы вам было проще понять, кто я и что, я скажу, я родился в Бельгии. Oui, donc qui est, comme chacun sait, le berceau de la vraie bande dessinée, et donc avec la France. C'est là qu'en tout cas, elle s'est le plus développée et elle a permis d'être un vrai métier. А Бельгия, как многим известно, это настоящая колыбель комикса вместе с Францией, и именно в Бельгии и Франции комикс развился настолько, что стал настоящей профессией, которой стали заниматься все больше и больше людей. Le point commun, on pourrait dire, entre la Belgique et la Russie, c'est que nous avons tous les deux une langue parlée par beaucoup de monde, et donc la possibilité de pouvoir justement diffuser une bande dessinée au plus grand nombre. C'est ça qui est intéressant, c'est ça qui est difficile dans beaucoup de pays, c'est pour ça que la bande dessinée a du mal à s'introduire parfois dans certains pays, mais là, en l'occurrence, la bande dessinée a su naître justement en France et en Belgique à cause de la langue francophone qui était parlée par beaucoup de monde. Надо сказать, что очень важным преимуществом, благодаря которому, собственно говоря, комиксы получили такое яркое большое развитие именно во франкоязычном мире,
это то, что французский язык, так же как и, например, язык русский, это язык, на котором говорит довольно много людей. Соответственно, это количество людей создает большую публику, которая позволяет с помощью своей покупательной способности покупать, опять-таки, комиксы, и за счет этого авторы могут существовать. Потому что именно ограниченность языкового рынка зачастую является сдерживающим фактором на пути развития комиксов во многих странах. Et donc, en fait, pourquoi la Belgique s'est particulièrement intéressée à la bande dessinée, c'est parce que la France gardait surtout les auteurs, les grands auteurs de littérature, et que la Belgique, les éditeurs belges, il ne lui restait plus que la littérature pour enfants. Et la bande dessinée était d'abord et avant tout une littérature pour enfants dans les années où j'ai commencé. C'est-à-dire que toute ma jeunesse, j'ai lu des bandes dessinées dans les journaux comme Tintin et Spirou, et on était bercé par ça. Donc c'était vraiment, la Belgique francophone est vraiment, plus que tout autre pays d'Europe, un noyau dur où beaucoup de gens lisent de la bande dessinée. Et c'est comme nulle part ailleurs. Les Belges francophones lisent plus de bandes dessinées, par exemple, que les Français de France. C'est vraiment un enthousiasme particulier que je ne retrouve pas ailleurs pour la bande dessinée. Et c'est en partie par le fait que les éditeurs belges étaient spécialisés depuis très longtemps dans le livre d'enfants et, par voie de conséquence, dans la bande dessinée. Особенность Бельгии во франкоязычной Европе по сравнению с той же Францией стоит в том, что так получилось, что все крупные писатели, литераторы, они относились как бы к Франции, и Бельгии не оставалось ничего другого, как развивать именно детскую литературу. А в эпоху, когда я начинал, когда я еще был маленьким, когда был подростком, комикс в основном был предназначен именно для детей. И большая часть комиксов, как в журналах, так и в альбомах, они предназначались в основном именно для детской, подростковой публики. И я прекрасно помню, что все свое детство я читал такие журналы, как Tintin или Spirou, и вдохновлялся именно теми авторами, которые там публиковались. И благодаря вот такой особенности в Бельгии стало появляться большое количество издателей, которые сразу стали специализироваться на издании именно комиксов. И потому-то там появилось такое большое количество издателей, которые сейчас стали уже знаменитыми крупными домами, и именно там, в этих издательствах, продолжают издаваться комиксы и по сей день, и они действительно получили большую популярность. Et donc, c'est vers l'âge de 18 ans que j'ai décidé de faire de la bande dessinée mon métier. C'était pas considéré dans ma famille et en général comme un métier sérieux, mais j'étais pas un très bon élève à l'école, et donc il me semblait que c'était la seule profession que je pouvais envisager, parce que je dessinais depuis que j'étais tout petit, et depuis tout petit, pour toutes les fêtes, aux anniversaires et à Noël, on m'offrait des crayons de couleur et des aquarelles. Donc c'était ma passion de dessiner, et à cette époque-là, en tout cas, c'était une possibilité, en tout cas, de devenir dessinateur de bande dessinée. Я рисовал с самого раннего детства, сколько себя помню, для всех праздников, для всех постоянно мне дарили наборы карандашей, фломастеров, то есть я все время рисовал. А поскольку учился я, в общем-то, не очень здорово, то где-то к годам к 18 я понял, что самое правильное выбрать себе в качестве профессии именно профессию художника-комиксиста, благо к тому времени уже этот вид деятельности сформировался и сложилась такая профессия, художник комиксов, которой я и решил заниматься где-то примерно вот с 18-летнего возраста. Alors, j'ai fait une école pendant 3-4 ans en Belgique qui s'appelle l'école Saint-Luc et qui est toujours l'école la plus réputée pour la bande dessinée. И 3-4 года я учился в школе Сен-Люк в Бельгии, которая до сих пор считается одной из лучших по подготовке художников-комиксистов. Alors c'était une école, comme toutes les écoles d'art, où on fait un petit peu, qui sont assez libres en tout cas dans leur enseignement, mais où j'ai eu la chance d'être avec d'autres étudiants qui sont devenus après ça des professionnels de la bande dessinée et qui étaient extrêmement, donc c'était un petit groupe extrêmement dynamique qui a éclos dans cette école à ce moment-là.
et un professeur qui s'appelait Philippe Renard et qui était vraiment un professeur très dynamique et en plus, j'ai beaucoup de chance, c'était à l'époque où la bande dessinée quittait pour une partie le domaine de l'enfance pour s'intéresser à des thèmes plus adultes. Donc c'était à la fin des années 70 et ces nouveaux aspects de la bande dessinée ont fait que j'ai pu très vite rentrer dans la profession après les 4 années d'études à Saint-Luc. И вот в этой школе Сен-Люк, художественной школе, нам так повезло, что у нас сложился очень такое мощное ядро учеников, которые впоследствии стали известными комиксистами. И это был действительно очень динамичный коллектив, который стремительно развивался, и нам повезло еще в том, что у нас был замечательный преподаватель Клод Ренар, во многом благодаря усилиям которого, наверное, и стало возможно вот формирование такого мощного креативного ядра. И вот эти 4 года, которые я провел в школе Сен-Люк, были для меня чрезвычайно полезными. Действительно, надо сказать, что это проходило в конце 70-х годов, в тот момент, когда главной тенденцией в развитии европейского комикса был постепенный переход от комиксов детских к комиксам взрослым. То есть европейские комиксы стали все больше и больше интересоваться именно взрослой тематикой. Et donc, à la sortie de l'école, c'est tout le monde qui nous dit si c'est trop précis. À la sortie de l'école, j'étais engagé dans une nouvelle revue de bande dessinée. C'était une époque où il y avait beaucoup de revues de bande dessinée qui pouvaient publier des jeunes auteurs. Donc j'étais engagé dans une revue de bande dessinée pour faire des histoires courtes. C'était une revue qui s'appelait La Revue à Suivre et qui avait pour ambition de publier de très longues histoires de bande dessinée de plus de 100 pages avec des auteurs très connus à l'époque comme Hugo Pratt, Jacques Tardy et ainsi de suite. Et moi j'étais un jeune dessinateur et avec d'autres nous devions remplir les espaces entre ces longues histoires avec des histoires courtes, distrayantes, comiques, etc. Et c'est à ce moment-là que j'ai créé le personnage de l'inspecteur Canardo, qui est un canard qui mène des enquêtes d'abord dans le basse-cour et puis un petit peu partout dans le monde. Et d'abord c'est des histoires courtes de 2-3 pages, résumées une petite situation le plus simplement possible et que je vais faire tous les mois. C'est assez laborieux. И по окончании школы у меня была возможность наконец-то публиковать свои первые истории. Благо в тот момент, в конце 70-х годов, во Франции и Бельгии наблюдался бум комиксных журналов, и в том числе был такой замечательный журнал «Асвивр», то бишь «Продолжение следует» в переводе, в котором главным образом публиковались длинные истории по 100 с лишним страниц выдающихся крупных авторов, самых популярных на тот момент звезд комиксного искусства, таких как, например, Hugo Pratt или Жак Тарди. Но поскольку нельзя просто публиковать одну большую историю за другой, между ними были какие-то промежутки, и вот эти промежутки призваны были заполнять молодые начинающие авторы, к коим относился в том числе и я. И это было для меня очень кстати, потому что, конечно, приятно сразу после окончания художественного училища получить возможность опубликовать свои первые истории, пусть даже коротенькие, по 3-4 страницы именно в тот период. Я придумал вот такого персонажа, инспектора Канардо, такую вот большую здоровенную утку детектива, который сначала расследовал всякие сомнительные делишки у себя на птичьем дворе, потом он из него вырос и, в общем, стал передвигаться по всему миру, в общем, достаточно активно путешествуя. Et donc, alors j'étais décidé à faire une histoire de Canardo ce mois-là, et puis ne plus jamais en faire de ma vie, parce que je ne pensais pas que ça allait avoir du succès. J'ai fait une deuxième le mois d'après, et puis on m'en a demandé une troisième, une quatrième, et puis on m'a demandé de faire des histoires plus longues, et ça a eu comme ça du succès. Donc j'ai eu beaucoup de chance parce que la première bande dessinée que j'ai faite a été non seulement acceptée, mais a eu du succès, et je me suis dit à un moment donné, c'est très ennuyeux parce que je ne vais faire que Canardo toute ma vie. Et donc pendant tout le restant de mon existence,
j'ai essayé de tuer Canardo pour faire autre chose. Когда я делал первую историю про этого самого Канардо, я был уверен, что я больше никогда в жизни эту утку рисовать не буду. Это был просто такой дивертисмент для заполнения страничек между большими рассказами. И я совершенно не ожидал, что он вдруг станет настолько успешным, потому что после первой истории на следующий месяц, а журнал выходил раз в месяц, меня попросили вторую историю, на следующий месяц меня попросили третью историю, потом четвертую, потом издатель попросил делать длинные истории, полноценные. И вот так в течение многих лет я рисовал этого Канардо, и каждый год я, в общем, говорил себе, нет, все, с этим надо заканчивать, и потом до сих пор стараюсь делать что-нибудь максимально другое. То есть мне совершенно не хотелось запираться в этом персонаже и всю жизнь рисовать одного инспектора Канардо. Поэтому я постоянно искал для себя какие-то другие темы, другие возможности проявить свои комиксные таланты. Et donc, c'était pas facile parce que justement, bon, y a des tas de gens qui voudraient vendre des bandes dessinées, et moi, ça allait tout seul. Donc, j'ai vraiment dû batailler pendant des années contre mon éditeur et contre moi-même pour faire d'autres bandes dessinées. Alors, en plus, je savais raconter. J'ai commencé à faire Canardo parce que c'était les animaux que j'avais à peu près le mieux dessinés. Parce que ça me paraissait facile, quand on est très jeune dessinateur, de faire de la parodie. Canardo, c'est une parodie de roman policier. Comme je faisais à la fois le dessin et le scénario, il me paraissait plus accessible de se moquer de ce que je connaissais, de ce qui existait déjà, plutôt que d'inventer une histoire de toute pièce. J'estimais que je n'avais pas vécu assez de choses personnelles pour faire autre chose. И вот с одной стороны, это, конечно, была такая удача, что моя первая же комиксная история стала успешной. Многие художники рисовали годами и без особенного успеха, а тут, в общем, само собой все получилось. И с одной стороны, это было очень здорово, потому что я не ожидал, что вот этот вот персонаж так всем понравится. Но с другой стороны, к тому же я тогда был очень молод, и мне казалось, что когда ты молодой, интереснее, как-то веселее делать какие-то пародийные истории, а Канардо это не что иное, как пародия на детективный жанр как таковой. К тому же мне нравилось рисовать животных, мне казалось, что они у меня получаются лучше всего, и к тому же это добавляло пародийности. Но с другой стороны, у этого есть и обратная, естественно, сторона, как у любой монеты, то есть мне казалось, что с течением времени, чем взрослее я становился, тем больше у меня накапливался личный опыт, больше историй личных, персональных, которые мне хотелось рассказывать людям, а вовсе не истории про эту самую утку. Поэтому я пытался бороться и с издателем, и с самим собой долгие годы, пытаясь предложить что-то другое вместо этого замечательного персонажа. Et donc, j'ai fait une première histoire après ça, qui diffère un petit peu de Canardo. J'étais parvenu à vendre entre deux histoires de Canardo, justement. Et c'est le vieillhomme qui ne m'écrivait plus. Tu mets le vieillhomme qui... И наконец мне удалось убедить издателя в необходимости немножко сменить регистр, и я сделал одну историческую книгу между двух томов Канардо, естественно, который сейчас мы поговорим. Donc je voulais changer complètement de style et petit à petit, comme j'avais de plus en plus appris mon métier. En fait, j'ai appris mon métier à l'école et j'ai appris mon métier avec Canardo. Et puis petit à petit, je prenais de plus en plus d'assurance, de dextérité, parce que la bande dessinée, c'est aussi un métier où il faut toujours, plus on dessine, plus on sait dessiner. Et donc j'ai commencé à faire une histoire plus réaliste, parce que je voulais faire comme les autres auteurs de cette revue. J'étais le seul à faire des histoires drôles. Les autres, ils faisaient des histoires sérieuses. Moi, je voulais faire des histoires sérieuses qui racontent des drames. Et je ne voulais pas faire rire les gens. Comme tous les gens qui font rire, ils n'aiment pas faire rire, ils voulaient raconter des drames. Donc moi, je n'ai pas échappé à la règle. И вот в этом журнале «Архив» в основном публиковались авторы с такими длинными, драматическими историями, очень серьезными. Я вообще был единственным автором, который рассказывал истории смешные. А вы прекрасно знаете, что все комики, все люди, смешащие других, на самом деле очень хотят рассказывать что-то серьезное, быть трагиками. Вот и мне все время хотелось рассказать что-то драматическое, что-то по-настоящему серьезное. И вот когда такая возможность представилась, я за нее, естественно, схватился и приступил к работе вот над этой однотомной историей, которая имеет самый что есть исторический подтекст.
Она уже серьезная, драматическая. Более того, для того, чтобы изобразить эту историю графически, я сменил и свою художественную технику. Она нарисована в гораздо более реалистической манере, далекой от пародийного мира Конардо. Et donc j'ai fait pendant quelques années comme ça des bandes dessinées réalistes. J'en fais encore aujourd'hui. Je fais de nouveau de la bande dessinée avec Tra, qui est une bande dessinée très réaliste, en couleur directe, etc. Et en fait, je tente de faire les scénarios de Conardo, mais je ne les dessine pas. Parce qu'une partie de mon temps, entre-temps, s'est tournée vers le jeu vidéo. Parce que vers les années 95 à peu près, on a commencé petit à petit à utiliser l'ordinateur pour nos bandes dessinées. Et de la colorisation de bandes dessinées sur l'ordinateur, petit à petit, j'ai glissé vers le jeu vidéo d'aventure et j'ai consacré une bonne quinzaine, depuis au moins 15 ans, la majeure partie de mon activité à ce domaine-là. Donc maintenant, aujourd'hui, j'essaie de jouer de deux tableaux, à la fois de la bande dessinée et à la fois du jeu vidéo. Et en même temps un petit peu de cinéma d'animation. Вот в какой-то момент я переключился с пародийно-юмористического стиля рисования на стиль исторический. На несколько лет я именно этим стал заниматься. Впрочем, я сейчас периодически занимаюсь реалистическим рисованием. Это не значит, что я совершенно перестал заниматься Конардо. Я придумываю какие-то истории, какие-то сюжетные ходы, но больше не рисую уже достаточно давно. Отчасти потому, что где-то к середине 90-х годов мой характер моей профессиональной деятельности вообще кардинально поменялся. Меня стали все больше интересовать компьютерные игры. Начиналось это с того, что постепенно компьютеры стали входить в наше художественное повседневное бытие. Люди стали сначала красить на компьютере, потом рисовать на компьютере. И вот так потихоньку от компьютерной раскраски я перешел к созданию компьютерных игр приключенческой направленности, которые требуют, естественно, большой рисовательной части, потому что сначала нужно провести этот дизайн. И вот уже больше 15 лет я делю свое время между вот этими двумя направлениями, между рисованием комиксов и созданием компьютерных игр. Oui, donc voilà à peu près mon parcours. Alors je ne sais pas si ça peut vous intéresser. Вот я примерно рассказал вкратце свою биографию, свой творческий путь. Ну, на самом деле, не знаю, что вас конкретно интересует. Может быть, какие-то вопросы уже сразу начну. Bon, et est-ce que c'est la technologie? Est-ce que c'est... Что вас больше интересует? Техника, возможно, технические... Это на завтра, это не сегодня. Это, может быть, технические подробности или что-то еще вот из биографических фактов, или какие-то вопросы, может быть, сразу, потому что я не знаю, больше художников в зале или больше читателей. Я des questions déjà. Oui, j'écoute. Давайте. Вам никто не предлагал по Сибири снять полнометражный фильм? Et vous n'avez pas de proposition de faire un long métrage à la base du sujet de Syrie? Oui. Да, было такое. Mais c'est le monde dans mon métier, il y a la bande dessinée, il y a le jeu vidéo, et j'essaye de travailler sur le cinéma aussi. Mais je constate que la bande dessinée c'est merveilleux parce que on peut décider très vite d'un projet. On peut par exemple discuter une après-midi avec un ami d'une idée de scénario et le lendemain presque pouvoir commencer à travailler dessus. Ça n'est pas le cas pour le jeu vidéo et c'est encore moins le cas pour le cinéma. Et donc c'est très difficile pour le moment. Je suis en pourparlers avec des gens pour faire un film avec Siberia, mais ça reste pendant des années à l'état de pourparlers, de projets, de commencement de script, et souvent ça s'arrête là. Да, действительно, такие предложения было.
Но видите, в чем вопрос. Поскольку я совмещаю сразу несколько видов деятельности, я рисую комиксы, занимаюсь видеоиграми, и немножечко также интересуюсь и стараюсь заниматься кинематографом. И вот тут какая вещь происходит. Чем прекрасен и замечательный комикс? Ты можешь сегодня встретиться с приятелем, обдумать какой-то сюжет, тут же его немножечко расписать, набросать и завтра приступить к его реализации. И уже через несколько месяцев он будет готов. С видеоиграми значительно сложнее, это требует большой команды и большого времени, а с кинематографом еще сложнее. Там уже задействовано значительно больше людей. И вот разговоры о создании полнометражного фильма по сценарию Сибири, они ведутся уже много лет, и все это до сих пор остается на стадии каких-то обсуждений, перезвонов, и дело еще даже не дошло толком до написания нормального сценария. То есть все это еще продолжается обсуждение. Parce que, en fait, dans le cinéma français en général, il y a beaucoup de gens qui font 1 ou 2 films, et puis ça s'arrête là. Donc pour le moment, moi, je vois les choses comme ça, je me dis, voilà, je lance des projets, je lance des idées, je commence à travailler, je travaille sur un long métrage d'animation avec un ami à moi qui est François Schricken, que je crois déjà venu ici. Il y a 2 ans. Et on travaille tous les étés sur ce scénario et sur ce film, et on a des producteurs, etc. Mais c'est très difficile à monter, parce que souvent on veut beaucoup d'argent pour faire de très beaux films, et plus on veut d'argent, moins le film sort. Во Франции вот кинематографическое производство устроено таким образом, что очень много режиссеров, которые снимают 1, 2, 3 фильма, и потом все, стоп, дальше дело не идет, все останавливается. То есть этот процесс довольно сложный, требующий большого вложения денег. Это очень затратная вещь. У меня также был опыт в анимации с моим другом Франсуа Шуйтеном, который, насколько я понимаю, был здесь несколько лет назад. Мы сделали полнометражные мультфильмы, это все было очень сложно, и это действительно достаточно утомительный и трудный процесс, что уж там говорить про фильмы игровые. Donc en fait, beaucoup de dessinateurs ou d'auteurs de bande dessinée, qu'on appelle auteurs de bande dessinée en France, envisagent leur métier comme d'aller un petit peu dans le cinéma, un petit peu dans le jeu vidéo, un peu dans la bande dessinée, et de voyager un petit peu entre ces médias-là. Pourquoi pas un peu dans la bande publicité. Et c'est un peu, mon travail illustre un peu ça, c'est-à-dire qu'on ne se contente plus aujourd'hui uniquement de la bande dessinée, ce qui était le cas de la génération avant nous, qui était très concentrée sur la bande dessinée, parce qu'il y avait justement toute cette infrastructure de journaux, de remise de pages avec des délais très courts et des choses comme ça. Aujourd'hui, on est plutôt des touches-à-tout. Même si la mère notre art mère, en quelque sorte, c'est la bande dessinée. Дело в том, что времена изменились со времен, с эпохи великих классиков, создателей всех классических серий, которые были целиком и полностью погружены именно в создание комиксов, а во Франции художников-комиксистов называют авторами комиксов. И они ничего другого, в общем-то, не делали. Они знали, что у них четко рабочее время распределено. Они должны сделать столько-то страниц для журнала в такой-то дате, потом столько-то страниц для того, чтобы закончить альбом, который должен тоже выйти в определенную дату. То есть они были очень концентрированы именно на этом виде своей деятельности. Сейчас все происходит несколько по-другому. Многие авторы, и я являюсь наглядной иллюстрацией именно к этой тенденции, делят свое время между разными видами деятельности, так или иначе связанных с изображением. Они занимаются комиксами, немножечко могут путешествовать между рекламой, видеоиграми, анимацией и везде применять те навыки, которые они получили именно в лоне своего основного вида искусства, вот такой единой великой матери всех нас, комиксного рисования. Мне бы хотелось больше узнать про комиксы, именно про секреты мастерства. Например, про кадры. Мне очень нравятся улицы и панорама города. И с чего начинает художник? Он вначале рисует героя в кадре, а потом вокруг антураж, или вначале антураж, а потом помещает своего героя? Parlons un petit peu de la bande dessinée, comment on construit la case, parce que souvent, moi, je veux une description de vos cases, comment elle est présentée dans les cases. Quand vous
dessiner un panorama citadin, vous commencez par le décor en plaçant le personnage après, ou par le personnage en dessinant le décor après le personnage. Les rues, les bâtiments, eh bien, ça illustre la question. А вот как раз иллюстрация. C'est-à-dire que le début de toute bande dessinée, c'est un espèce un scénario. C'est un scénario qui pourrait être un scénario de bande dessinée, de roman, de film, de jeu vidéo, peu importe. Après, on le spécialise, entre guillemets, un peu plus, vers le média auquel on pense, en l'occurrence la bande dessinée. Donc j'écris, je pense que les dialogues sont très importants. J'ai l'idée, je sais à peu près comment va s'articuler l'histoire, où est le milieu, où est le début, où est la fin, combien de pages j'ai à peu près, j'ai besoin pour faire cette bande dessinée. C'est des choses que, bon, peut-être avec le métier, je commence à savoir assez instinctivement. Mais enfin voilà, je regarde un petit peu l'état général de la question. Est-ce que ça va être un travail qui va me prendre 1 an, 2 ans, 3 ans, 10 ans? Souvent, c'est des projets qui, quand même, mettent quelques années, puisqu'une bande dessinée, on peut dire que moi, je travaille assez longtemps sur ce genre de bande dessinée. Je travaille peut-être, il me faut 4 jours au moins pour faire une page, 4-5 jours de dessin pour faire une page. Donc, c'est une histoire, c'est la dernière histoire que j'ai fait en bande dessinée. En tout, il y a 220 pages, donc bon, ça fait un certain nombre d'années. Donc chaque projet qu'on commence à imaginer, il faut une espèce de stratégie. Il faut se dire, je vais en prendre pour 5-6 ans. Pareil pour Ну, начнем сначала, как вообще, собственно, происходит работа комиксиста. В основе любой работы лежит идея и сценарий. Неважно, будет ли это потом комикс, будет ли это мультфильм, будет ли это компьютерная игра или будет это кино, в основе всегда лежит сценарий. Поскольку я сам сценарист своих историй, я тоже начинаю с того, что придумываю сюжет, начинаю его как-то себе представлять. Потому что я уже примерно знаю, как у меня все будет развиваться, где начало, где конец, что будет происходить в середине. И что очень важно, сколько лет займет работа над этим проектом, потому что надо отдавать себе отчет, что все виды деятельности, которыми я занимаюсь, начиная от комикса и кончая кинематографическими проектами, анимацией и видеоиграми, они растянуты на годы. Например, для последнего по времени создания проекта, который называется «КРА», у меня часть одной страницы вы видите здесь. У меня в среднем на работу над одной полосой, над одной страницей комикса уходит от 4 до 5 дней рисунка, только рисунка, не говоря уже о сценарной проработке. А поскольку эта история КРА, она больше 220 страниц, вы можете себе уже примерно представить, что это работа на долгие годы. Поэтому я должен хорошо представлять, сколько времени займет у меня работа над тем или иным проектом. Но уже в самом начале этого пути я примерно представляю, как она вся будет развиваться, в том числе и графически. Et après, bien sûr, une fois que j'ai toute l'histoire, je commence à la découper, c'est-à-dire que exactement comme on pourrait faire un storyboard. C'est-à-dire que je découpe, j'essaye de trouver un rythme à l'histoire par des dessins très rapides. Des dessins comme le premier, même plus rapide encore que le premier là au-dessus. C'est vraiment le premier dessin rapide pour placer les choses, et je fais ça pour toute la bande dessinée souvent. C'est-à-dire que C'est-à-dire pas planche par planche, mais toute la BD. Pour toute la BD, avec des dessins comme là au-dessus, souvent. Следующий этап работы, чрезвычайно важный в создании комикса, это этап создания сториборда. Когда уже все продумал, когда идеи у меня уже есть, я знаю, как все будет развиваться, я делаю сториборд. Что такое сториборд? Это, скажем так, набор таких вот быстро сделанных набросков, примерно как вверху, а даже зачастую еще более схематичных, которые я делаю для всей книжки. Чаще всего я делаю именно так. То есть я на всю книжку примерно делаю вот такой необходимый, кажущийся мне необходимым набор таких вот скоро
на скорую руку нарисованных набросочков, на которых самое главное для меня правильно расположить персонажей, а вообще основная идея сториборда состоит в том, чтобы найти нужный ритм рассказывания истории. Et donc, une fois que tout ça est fait, en fait, à quoi ça sert de faire ces storyboards? C'est surtout une question de rythme. En fait, j'essaie que mes histoires soient huilées comme des horloges suisses, on dit en français, qu'il y ait vraiment que tous les éléments viennent les uns après les autres sans à-coup, ou s'il faut un à-coup, c'est que vraiment ça sert l'histoire, mais vraiment que toutes les choses s'équilibrent le mieux possible. Et c'est à ce moment-là, une fois que je suis sûr de tout ça par le storyboard, que je passe à l'étape suivante qui est de dessiner en noir et blanc au crayon. Потому что ритм – это самое главное, еще раз повторю, самое главное в комиксном творчестве – это именно подобрать верный ритм истории, потому что мне хотелось бы, чтобы все мои истории работали как швейцарские часы, чтобы они там, где надо, ускорялись, там, где надо, замедлялись. Вот для этого и служит сториборд. Когда я с помощью вот таких вот схематичных рисунков набрасываю всю историю, я перехожу к следующему этапу, а именно более тщательной прорисовке тех же самых кадров. И вот этот этап вы видите на второй сверху картинке. Et pour répondre à votre question, quand je fais une image,